Привет! Сегодня мы будем играть, опять же, PKXD. Хэллоуин. И у меня вот такой костюмчик какой-то, не знаю, страшной штуки. И появились новые сундучки. В первом сундучке вы можете получить вот такой костюм, ну или какую-то мебель. Тут у нас, например, тоже вот этот костюмчик, вот. Тут у нас проценты показываются. Но я получила я получила с этого вот это кресло. Сейчас посмотрим, сколько у него процентов. 20%. Ну, я не удивляюсь. И я получила в этом тут меч. А у него 2%. Чего? Даже только сейчас заметила. И давайте вот тут откроем. Сундучок. Ух ты, какая милашка. Кофточка. Сколько у нее у этой кофточки процент? 5. Ну, жалко, что у меня, конечно, не рюкзачок. Все. Я пооткрыла, все свои самоцветы потратила. Вот. И у меня вот такой этот прикид. Например, вот этот зомби, мой любимый. У меня уже 201 лайк. Спасибо всем, кто мне поставил лайки. И дом я свой почти никак не обустроила, вот. Ну и тут, типа, я покрасила только стены, тут я поставила какую-то тыковку. Тут у нее что с нее эта тыковка? Ну, какой-то пирожное, окей. И уже получилось количество 100. А наконец-то вот. Я буду ходить с этим мечом. А столько людей в моем доме. Я не понимаю, почему почти никто не переоделся на Хэллоуин. Сейчас я чуть-чуть обострою свой дом. И смотрите, тут типа вот этот отдел. Мы заходим вот сюда. И нажимаем вот сюда. Тут нам показывает, что мы получили с коробкой. У меня это только вот этот стул. Я свою комнату как бы никак особо не красила. Вот. И давайте мы это кресло поставим. Ну, не знаю, давайте куда-то сюда. Типа мы работаем. Вот. И на Хэллоуин. Я заметила, кстати, что в моем доме, когда, например, Хэллоуин, я туда добавлю какую-то хэллоуинскую мебель, но та старая мебель, она у меня оставится тут. И это Рождество тут у меня валяется. И Хэллоуин, тут у меня и обновление профессий, тут не знаю, что за обновление. Тут у нас, когда Pet Shop, когда появились эти, господи, сколько обновлений. Ну, а тут это тоже с Рождества. Тут я не знаю, ну... Я вам, наверное, говорила, но я вам покажу тут свой старый аккаунт, типа, потому что, типа, у меня теперь новый телефон. Вот, и у меня аккаунт есть на папином телефоне, на папином планшете, на моем старом телефоне и на моем новом телефоне. Логично, сейчас вам покажу. Заходим вот сюда. Заходим вот сюда. Ой, нет, подписки, вот. Нет, это не она, господи. Короче, вот это вроде бы на папином телефоне, да. Я на нее подписана, потому что всего лишь 2 подписчика, вот, как раз. А вот это вроде бы на папином телефоне. Вот, а вот это мой старый аккаунт, вот это. У меня не было там ничего за донат, и типа я вот это все копила. Тут я просто решила, потому что у меня там было где-то 200 тысяч, не знаю, как я себе их накопила. Вот, и я решила, если так уже вышло, так потрачу все свои деньги, почему бы и нет. Что они у меня там будут, вот. И у меня был дом лофт, я не знаю, сколько там было лайков, вот это мой дом, там на таким красненьким. Вот, тут это была Пасха. Вот, тут у меня было 1000 лайков. И я тогда это как-то праздновала. Вот. И мне, конечно, жалко. Ну вот, и тут это мой аккаунт. Вот. Вроде никогда.
А это Мила Гейм, это она тоже снимает на YouTube. У нее много, кстати, подписчиков, у нее там уже где-то 300 тысяч. А у меня, который 0. С ума сойти. Вот, и... Я не знаю, конечно, что это мне сделать, но просто поднимается. Жалко, что за ним никаких эффектов нет. Вот. И само обновление появилась такая новая капсула. Сейчас я вам покажу. Вы, наверное, уже ее видели. Давайте проткнемся. Вот сюда мы идем. И тут вот такая капсула. Это, кстати, была недавно такая капсула, где может попасться прям все, какой любой особый. Тут только из этого. Мне, конечно, 12 тысяч нет, конечно. Ну, жалко. И, кстати, эти костюмчики у меня пока что только вроде бы... Ну, если не считать как бы мальчачьи и девчачьи, я считаю только девчачьи, так у меня их только 3. Да, 3. Вот. И, короче, кто хочет, может покупать себе капсулу, но у меня только один вот этот. Вот. Вот, кстати, тут еще вот это. Ну, типа, зачем вот это, если это даже не надо покупать, это просто за рекламу. Зачем до сих пор вот это делать? Почему? Уже давно закончилось день рождения. Зачем до сих пор эта коробка тут стоит? Ну, типа, но эти коробочки, они очень красивые, мне нравятся. Я тут пооткрываю вот эти. В первой коробочке мне попалось 500 монеточек. Во второй коробочке 2 самоцветика. Мне, кстати, сегодня везет. В третьей коробочке... О, опять 500 монеточек. С ума сойти. Я забыла заснять, у меня тут было 2 самоцветика. Извините, конечно. И в третьей... Чего? Мне сегодня ни разу не попалась ни эта конфетка, ни... Ну, одежда мне была собрана уже. Офигеть! Круто, мне сегодня везет. Я думаю, что на этом моменте нам пора закончить. И всем пока-пока!